Господи. Сакура пышно опять расцвела на родимой сторонке. Грустно курить одному самураю в тенистой бамбуковой роще. Чу, слышу, кита стучат по дорожке. Это любимая гейша, чашу саке, мне торопливо несет. Долго вчера камикадзе бухали, войну вспоминали. Хабурасаки великий тогда их сберег. Сакура нежная пышно цветет. Тихо фонарик утренний ветер качает. Мир и покой в моем доме. А вот и саке подоспело. Я называю это японская поэзия. Ну, не японская поэзия, а японская. Такое несколько издевательское подражание. Как истый самурай, я отсидел в саду камней. Все это пасмурное утро. Надысь саке я слишком много пил. Трещит теперь башка и ноет нутро. Саке мне принесла девица с улицы Цветочной. Девица оказалась очень даже ничего. Умелой, молодой и сочной. А вот саке паленый, это точно. Но похмеляться нынче я не буду. Болезнь свою я так решу. Поем я вкусно рыбу фугу, потом на тонкой рисовой бумаге китайской тушью шедевральную картину напишу. Или создам я парочку бессмертных хокку или танка. Нет, до добра не доведет лихая самурайская гулянка. И вот рука дрожит, кисть размочалилась, я тушь в сердцах пролил, и тонкая бумага рвется, не складывается хокку или танка. Нет, до добра меня не доведет, пусть даже снежной гейшей это пьянка. А похмеляться все же я не стану, и буду я теперь умней. Я откажу веселому стакану и припаду к стопам Хабурасаки. Опять пойду молиться в сад камней. Ну и немножко о будущем. Реинкарнация. Когда-нибудь я снова буду молодым. Не отменить космические законы реинкарнации. Душа моя сквозь вечный звездный дым придет сюда, опять глаза откроет, волшебных звуков мир опять услышит в другом, упругом и здоровом теле, отменно молодом и звонком. Я верю, знаю, так и будет в самом деле. О да! О нет! Сначала буду я беспомощным ребенком, младенцем, ничего не помнящим и, слава Богу, ничего не знающим. Покину материнское влагалище и выйду в мир со стонами и кровью родовым путем, и это будет называться извергалище. Звучит так грубо, так коряво, но по сути верно. Мой первый свет, мне больно, не могу глаза открыть. Мой первый вдох, мой первый крик на грязную дерюгу или нежную пеленку, а может быть на землю, на песок, а может, как Иисус, в солому. Стон матери, шуршащий шепот повитухи. Мне очень холодно, мне страшно. Но я дома, когда-нибудь я снова стану молодым. Я прочитаю много, очень много умных книг и буду психовать по поводу прыщей. Да просто потому, что я подросток. Я буду психовать. И сладко, страстно, жадно, глядя на соседку Светку, вот это груди, я освою мастурбацию. Однажды в словаре прочту. Реинкарнация, вот это да, почти что коронация, ну, ёлы-палы, вот пад. Но
жестко током, смутное воспоминание, тот первый вдох, тот первый свет, и та дерюга, да, все-таки дерюга, и первый в моей жизни крик, крик, все это впереди. Ну а пока под стылым ветром января сутулясь, с похмелья курит прямо во дворе, усталый и седой старик.